у костра. Ну что, ребят, давайте я вам хоть какую-нибудь историю из других миров расскажу. Глупенький скелетик, это ведь моя обычная работа. Не в этот раз. Ну так что, рассказываю? Ну? Давай. Отлично. Итак, первая история. Как-то раз Ллойд и его недобанда решили в гору пойти, елочку найти, чтобы Новый год хорошо справить. Поднимались они на гору великую 3 часа и 3 минуты. Тяжким их путь был. Но на гору в конце концов пришли, и достал Майк топор свой железный из рюкзака, замахнулся и положил рядом с собой. Эндрю тем временем елочку искал, чтоб не больше потолка была. Но быстро устал и пошел на снегу валяться. И сидит банда, и сидят 3 товарища на снегу и на елочки смотрят. Встали ребята, да и пошли. Стали елочку сурбать и чаек попивать. Майк рубил, не срубил джекпот в этих ваших азартных играх. А елку давно уже срубил. Взяли ребята елку и потащили. Но вдруг шум услышали. Оглянулся Ллойд и видит, стоят 4 негодяя. И елки как грибы срубают. Странное сравнение, конечно. Ну ладно, подошли герои наши к негодяям и говорят: вы зачем все елки срубили? Их и так мало. Посмеялись все бандиты и сказали: а ну пошли отсюда, малолетки. Вам что, жить надоело? Майку тон их не понравился, да и Ллойду тоже, а Эндрю было все равно. Взяли бандиты оружие свое и побежали на банду. Да что же это такое? И началась битва не на жизнь, а на смерть. Одолели бандитов, ребятушки наши, и пошли домой. А бандитов-то тех в тюрьму посадили, потому что не надо елки из заповедника брать. А что случилось с нашими героями, это совсем другая история. Вот такая история. Следующая не менее интересна. Как-то раз решил добрый и терпеливый мастер Ву раздавать подарки. И стал он на Новый год Морозом Ву. Летел, когда добрался до современного города Ниндзяго-Сити, выкрикнул: время раздавать подарки! Вот ждали отважные ученики и лучшие защитники своего города, своего мастера, чтобы все вместе отпраздновать Новый год. А помнишь, как ты побил рекорд Зейна? О, да, это было весело. Эй, ребят, я тут заметил, что мы уже слишком долго ждем мастера Ву. И это довольно подозрительно. Ой, да ладно тебе, Ллойд. Подумаешь, задержался старик. Может быть, со свитком зачитался. Или еще чего. Мне кажется, сейчас придет он. По моим данным, мастер Ву еще никогда не задерживался при нас. Привет, ученики! Мастер Ву? А я в Новый год не мастер Ву, а Мороз Ву. Эх, жалко, что я не смогу с вами праздновать. Ведь я теперь раздаю подарки. И вам, кстати, я тоже кое-что принес. И где же? Пока вы тут трындели, ваши подарки оказались под елкой. Ух ты! Спасибо, мастер Ву. Ой, то есть Мороз Ву. Может, вам помочь с раздачей подарками? О, ну естественно! За работу, ниндзя! Ниндзя огня? Но что вы здесь делаете? С Новым годом, приятель. Я тут подарки раздаю. О, спасибо, огненный ниндзя. Ты лучший. И дарили, и радовали людей отважные и добросовестные ниндзя.
Вот угрожали бедному несчастному старику наглые и бесцветные негодяи. Но отважный мастер льда не давал никого обидеть в его родном городе. Вот идет шутливый Дарент доложить об одной проблеме. Страшно ему, неловко ему. Пытается Дарент об этом не думать. Здравствуйте, Нильс Кристиансен. Привет, Даррен. Как проходит Новый год в Ниндзяго-Сити? Просто идеально. Я рад. Но есть одна проблемка. Ай, по ушам ударил. У нас нет никаких проблем. А что на самом деле? Ой, то есть одна небольшая оказия. Ну вот, другое дело. Видишь, как звучит? Ну, в общем, наша компания урезала бюджет. И из-за этого мы не сможем раздать подарки остальным. Что? А вот следующая история очень странная, но забавная. Она, кстати, про тебя, Виктор. Как-то утром Виктор проснулся. Думай. Сегодня же 37 декабря. Получается, до 31 всего 2 дня. А значит, Новый год совсем близко. Была его очередь покупать подарки всему кварталу. Благо, недавно он купил акции компании SpaceY, которые очень быстро взлетели, из-за чего у Виктора было предостаточно денег. Как видите, Виктор очень хорошо умеет инвестировать, поэтому здесь могла бы быть реклама какой-нибудь компании, занимающейся обучением инвестициям, за которую нам не заплатили. Вот пошел он закупаться. Пришел в магазин «Все для Нового года». Там, как обычно, ни шиша того, что можно было подарить от чистого мозга. Выходит наш герой, вдруг землетрясение. Опять Кангила? А нет, смотрит в интернете, а оказывается, это монстры из подземелья разрушили барьер, которым их заперли люди и освободились. Как узнал об этом Виктор, так и думает. Отлично, вот и куплю там подарков. Думаю, всем будет интересно получить что-нибудь. Сделать из монстрской магии. Заодно и познакомлюсь с монстриками. Пошел, значит, Виктор по дороге, по чистой случайности, а точнее потому, что так надо было сценаристу. И Виктор встретил парочку скелетов, коих звали Папайрус и Санс. Папайрус решил провести Виктору экскурсию по подземелью. Пошли они к горе, где жили монстры, как вдруг набросилась на них черная-причерная тень. Тогда из земли выросла стена из костей, что защитила скелетов и Виктора от ее удара. Оказалось, ее сделал Папайрус с помощью своей магии. Тень испугалась и отступила. Вдруг подъехал к ним фургон черный-причерный с надписью SCP. Вылезают из него чебуреки в костюмах таких же черных, как фургон. Да говорит один из них: «Здравствуйте, монстр!» «Здравствуй, Виктор!» И поздоровался Виктор со СЦПшником, крепко руки друг другу пожав. Да оказалось, что ловил Виктор раньше с Джоном всяких этих тварей паранормальных. Повезли они их расспрашивать об этой тени. Да рассказал скелет Санс, что ее зовут Чара, и что, скорее всего, хочет тень испортить всем Нью-Йир. И решили СЦПшники вместе с королем монстров ввести противочоровые меры. А такие есть. И наставили по городу много-премного пушек, людей, сильных монстров. Да вот только забыли они, что просто так Чара не нападет, сил не хватит. А потому этот дух пришел к таким же забытым страшилкам, как и он. Гренни, Сиреноголовому и Слендермену. Гренни пошла переделывать дома в городе под планировку своего дома из 10-й части. Сиреноголовый призвал армию себе потом. Слендермен начал обклеивать весь город и всех людей запиской с какой-то белибердой на английском. После чего на него накинулись недовольные с криками «Пиши по-русски!». Тем временем Чара сражался с людьми фонда СЦП, побеждая их. Как вдруг его душа стала синей, и его характер стрельнуло в стену. Это был Санс, который хотел на время задержать Чару. В то время армия сиреноголовых и Гренни громили дома. Им тоже противостояли люди фонда СЦП и монстры с помощью новейших пушек. Правда, у некоторых пушек все еще обновлялось программное обеспечение, из-за чего в некоторых районах сиреноголовые прорвали оборону. СЦП, чтобы остановить это, решили использовать оружие, основанное на тупых играх из плеймаркета, которые благодаря энергии тупости смогут уничтожить Чару и его друзей. Однако из-за этого могли умереть или получить психологическую травму примерно 8 миллиардов людей и монстров. СЦП решили идти на такую жертву, в то время как Виктор это не одобрил. И вдруг он вспомнил про то, как все легко остановить, ведь это и есть его желание.
Битва длилась уже 2 дня, а значит, скоро Новый год. Виктор быстро написал письмо Деду Морозу и бросил его в камин. Но вспомнил, что это другая традиция. Виктор быстро ее вынул. Вдруг на ней появился штамп «Дед Мороз». Сначала Витя ничего не понял, как вдруг услышал грохот двигателя саней Деда Мороза. Все посветлело и... Сиреноголовые и Грэнни исчезли. Все вернулось на круги своя. И жили все долго, хорошо, в мире с Кангзилой, монстрами и Дедом Морозом. Бла-бла-бла. Нет, все же зря я вам ее рассказал. Она словно каким-то ребенком написана. Ладно, давайте дальше что-нибудь получше. Знаю. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Уважаемые земляне, дорогие друзья, мы живем в сложное, противоречивое время. Время, когда Землю со всех сторон окружают враги. Время, когда существование всей планеты зависит от конкретных действий каждого из нас. В такие моменты самоизоляция, отчуждение недопустимы. Объединение перед лицом межгалактического зла – единственный способ выстоять. Только благодаря консолидации всех мы можем отстоять свою независимость. В наступающем году мы приложим все усилия, чтобы наша планета продолжила развиваться. Его обращение выключили. Правильно сделали. Мне самому надоело его слушать. Ура! Что ж, давайте, заключительная история и по домам. Да, мне бы пора. Что ж, снега не было лет 100-200. Но я в это не верил. Я просто хотел отдохнуть от всего и встретить Новый год. Привет! Привет. От нечего делать мы просто скитались почти везде. Но вот у нас появилась идея. Конечно, она была очень дурацкой. Но мы просто хотели проучить мальчишек со двора. Мы с ними не так хорошо дружили. Мы засунули петарду в сигарету, чтоб их напугать. Привет, пацаны. Кто-нибудь будет курить? И в этот момент Саня, который курит, поджигает эту злосчастную сигарету. Бабах! Молчание. Противный крик боли. Мы не ожидали, что у Сани будет разорвана губа. Мы начали убегать. Мы забежали в него. Погоня оторвалась. И я услышал треск. Интересно, где же их найти? Эх, Джек, вот и зачем ты все это Может, из-за устроил? того, что этот праздник отвратителен, всем весело, а мне нифига подобного. Когда всем дарили игрушки, я ничего не получал, поэтому и наслал проклятие. Ладно, но я сражусь за свой праздник. Победил ты. Дед, я снимаю проклятие, но при условии, что всем будешь дарить подарки. Ну вот и все. Думаю, на этом наши посиделки стоит закончить. Как хотите. Да, однозначно пора. Итак, господа, это был для многих тяжелый, но интересный год. Мы многое узнали и сделали. В новом году я желаю вам самосовершенствоваться и в правильных направлениях двигаться вперед. С Новым годом, господа! Всем, кроме куста. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go,
laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. Oh, what fun it is to sing a sleighing song tonight.